Марабду. Парни, мы все подохнем и встретимся в ограбех. Вспыхнет, шарахнет, жахнет, и я увижу вас всех. Мы молнии с неба, мы цапли, плач лягушачий народ. Роняем кровавые капли среди изумрудных болот. Холоден я, один я, имею посмертный вид. Но табула смарагдина, перед свадьбой. Крест, могила, богатырская сила, багровая сияла, мигала, и хруст свежевыглаженных крыльев, и запах свежевыпеченного и свежескошенного. Невеста была обеспокоена, теплая, многозначительная темнота была в соседней комнате. Улыбки, скомканные записочки и сквозняк, страшно шелестые шептания. Невеста, не бойся, не беспокойся, он у тебя молодой бог, у него зеленые молнии, вооружен обоюдоостро отточенным, в животе у него синайская мгла и светлячки, он как будто всегда улыбающаяся тень, как пневма в стволе пневматического ружья он сконцентрирован. Это такое счастье. Вот это всю жизнь. Это не... Мы так воодушевлены, что светимся, даже свитер надеваем не через голову, а через сердце. Вся одежда шиворот на выворот, вся перекроена, перешита. Сквозь и в кривь, и в кровь все наши плечи расцарапаны, мы часто шили на себе. Даже ветер не гуляет ни в карманах, ни в головах, до того там неподвижная, как пустота, уверенность. Живем, блуждаем, странствуем в лабиринтах, уставленных человеческими островами. Эй, ну а до макрокосмической хим свадьбы доживете ли? Доживем, надеемся, кивают головы, шагают ноги, дрожат руки, а глаза боятся. Мы в пещере, строимся концентрическими полуспиралями и заговорщическим шепотом скандируем. Прошлого не будет, никакого будущего не было. Смерть – историческое лицо, страдавший погребенный и воскресший. Но и все, что я когда-либо смел любить в людях и в вещах, сосредоточенное в едином существе, вдруг сильно потащило. Вот он, ревущий огонь и мятное движение воздуха. Память маленького сомнамбула, чего, казалось бы, не было. Хлебный, сахарный, алкогольный. Или вечер, живой ветер, гонит немертвые листья, впереди то, что теперь уже кажется было. Надмосковский, трансгосударственный университет имени.